сверху идет разница. Ну да, точно. Проекция. Да это понятно. Ну все, погнали. А там рядом холмик. Ну. Может, Ваня, встать? Да. Возьми, возьми. Отметочка, что выше. Там. Возьми, возьми. Картина должна быть вправо метр и назад метр. Если это метр, то я это покормлю. Наш человек образованный уже понял, что когда 2 раза пипикнул, ну все. Надо уходить, да? Оп! Как в цирке. О, гребище. Хочу посмотреть на гребищу. А, тут мухоморчик, да? Есть. Коровник, вот. А, вот коровник. Ну, кстати, там еще возле забани еще наросли. Все, вы закончили уже? Вот это здесь так разбирается. Все, что раскручивается, все раскручивается. Не переживай. Не родился, что тут был боец после. Ну, в смысле так видно, чтобы вот прям так было. Ешку можно сломать? Но Можно. надо сильно постараться. Можно. Такую кусочку можно. Ты что, не снимаешь? Завтра за грибами едем? Артем сказал, что мы едем. Ты записываешь видосик, чтобы потом не отмазаться? Да, Конечно. тут собрали маленечко пока. Ребята, съемкой занимается. Машуль, что сидит в телефончике, тыкается. Там мой глаз! Причем как ни крути, мой глаз видно. Да. Какая интересная штука. Поэтому она и называется отражатель. Твой глаз там вверх ногами, кстати. Оль, ты видел, что тут глаз видно? Там видно мой глаз сейчас, смотри. Нет, ты Мой только- глаз видно. Только ты его Конечно. видишь. Нифига. Че ты? Так, Ребятушки наши уехали, а мы решили, сегодня хорошая погода, решили в город не ехать по делам. И решили разобрать подвал. Ванечка начал выносить все оттуда. Там просто масштаб. Масштаб бедствия. Вот это все хотим вынести и разобрать. мешки. О, мешки. В общем, короче, разбираем все. Посмотрим потом, что у нас получится. Мы рассчитываем часа за 3 все это сделать. Рассчитывали, пока в подвал не зашли. А там посмотрим, сколько у нас на это время уйдет. Степан нам помогает сидеть на солнышке. Мы вытащили пока только, наверное, треть. Нашли спутниковую тарелку. Нашли полку для обуви, которую я хотела купить. Ну, Аня достал какие-то трубы, не знаю, что тут стоит, думает, сейчас расскажет. Там мусор. А еще мы нашли, что у нас протекают трубы в подвале. Сейчас будем все это доставать до конца, и Ваня будет придумывать, чинить. Что ты хочешь? Тебя жду. Ну да, зачем? Зажми ты край. Типа целая? Ну да. Он в нее подул. Потому что там как бы надо заменить. Вот хотя бы вот это себе целый. Нашли работу, да? Ну, мы планировали 3 часа на разбор подвала. Делать нечего в субботу. Охуеть, нашли работу, да? Ты чё? Извините. Порчу ваш видосик. А вообще-то у нас сегодня 13 лет совместной жизни. Так-то. А мы должны праздновать. Ну, Ваня просто бехеров купет с утра уже, поэтому так себя немножко странно ведет. Они с Артемом сегодня дважды на пасашок, трижды. Что там у вас было? В ногу или в шаг, или как-то там? Нормально все было. А потом еще стременная была 3 раза, а потом еще зазаборная. Да. И Тёма сел на коня и поехал нормально. Ага, Маша повезла его домой, да.
Я, короче, собираю бутылки. Ну, пластиковые. Тут гора пластиковых бутылок. А Ваня нашел ножнички для газона. Ходит, стрижет газон. Так, ты что, поржать нашла над чем? Вон, смотрите, дорожки подстриг ножничками. То есть у нас на следующий год будет идеально постриженный газон ножничками, да? Ты будешь, видимо, в понедельник начинать, в субботу заканчивать, в воскресенье выходной, в понедельник снова начинать. Ну смотри, какой одуван просто подчистую сразу срезает. Вот, чудесное изобретение. Ножницы, да? Да нагибаться не надо, да? Ты долго будешь баловаться еще? Это ты балуешься, я работаю. Там низкий потолок, там лучше краску. Вот, да, там мы продвигаемся вглубь подвала. Я достала свою кепочку для ремонта. Она такая темно-серая специально. Хвост, наверное, сейчас еще только уберу, чтобы мои волосы и макушечка остались в безопасности. А Ваня ржет и говорит, что надо мамину белую каску надеть. Я на тебя надену каску, ты там дальше лазишь, чтобы макушка... С фонариком, да-да-да. Ты там в самой глубине лазишь. А еще я там, когда разбирала это укрывной материал, мышка выбежала, я сломала мышкин домик. И мне так жалко теперь ее. Ну, я, конечно, напугалась, и мышка тоже напугалась, такая маленькая, выскочила, убежала. А вдруг там у нее где-то детки? Или она ушла из дома, нашла себе новый домик, а теперь он разрушенный. Ну, вот, короче, я сломала мышкин домик. Добрались до дальнего края подвала. Ваня вот мне уже сделал щеточку грабельки, чтобы там все мелкий мусор собрать. Пойдем, я тебе подсвечу, там тебе осталось какие-то два. Тут остался вот этот сенеж, какие-то краски мы оставили. Включи свет. Я включила. Это песок щебенка, мы уже придумали, куда его реализовать. Вон там, вон лужа какая, перманентно вода бежит. И вот, ой, Ванечка, а ты с верхней полки еще не убрал. Еще верхняя полка. Конечно. А, и вот плитка осталась, тоже пока ее здесь оставим. И я сейчас грабельками тут мелкий мусор подсоберу. И у нас в подвале будет чистота. Что там? А, ты даже не знаешь, что там? Ну, там еще какой-то мешок остался. А самое прикольное, мы нашли вот такую бутылку стеклянную. Причем эта бутылка, она вообще досталась нам с этой дачей. То есть она была еще в старом домике, мы ее сохранили. А вот она все сохраняется. И пока лежит. Вот, но больше мышек не встречали. Домиков мышек тоже больше не было. Ну, так вот это только лужа. Сейчас Ваня хочет еще посмотреть, починить, чтобы здесь не бежало. Так, в целом, здесь ничем не пахнет. Ни мышами, ни канализацией. Ну, вот немножко влажно за счет вот этой лужи. И то не сильно, на самом деле. Так вот вообще все сухо. Все нормально. Сейчас я тут сгребу все. Еще подсоберу. И потом покажу вообще, что в итоге у нас там, что здесь лежало и что сюда, сколько здесь всего вмещалось. Там вот старый пень, тут была береза. Вот это старый пень. Тут была большая, раскидистая, красивейшая береза. Но ее пришлось пилить, когда строили дом. Вот. Ну, чтобы сделать вот это, получается, здесь сверху это терраса. Чтобы сделать террасу, ее пришлось пилить. Вот он, мой герой. Так. Идет в забой. Отходи. Так. Ну что? Красота. Все, я подмела. Остались вот какие-то вот, ну, камни. Это все, какие-то смеси тут превратились в камни. Мы решили их оставить. Это нам пригодится в клубничной грядке. Все, я здесь подмела.
Мусор прибрали. Чудесно. Осталась плитка, сенеж, запасы и какие-то краски, но мы сейчас еще их посмотрим. Все, чистота. Ваня сейчас разберется еще с краном, хочет разобраться, ну, с трубами, чтобы не текло. А сам... не знаю, слышно, нет? Короче, Степа спит в прихожке. И тут слышно, как он храпит. Это так мило. Вот тут где-то он спит. Сладенький мальчик отдыхает. Устал помогать. Сегодня полдня с ним на улице шарахался. Все, полочки чистые, под полками ничего нет. Сейчас, ребятушки, покажу, как все вышло у нас. Выходим. Инструменты. Мешки для мусора. Мусор. Здесь какие-то садовые принадлежности, газонокосилка. Вот эта часть, это строительные. Полка я такую хотела купить. Мы ее нашли, отмоем. Бак мусорный тоже нам пригодится. Потому что я мусор с вечера выношу, выставляю на парковку. Будет в ведре стоять большом. Ведра нашли. Ванечка, ты что там смотришь? Ты что, по Агутину соскучился или кто это? Это Игорь Николаевич. Николаев, простите. Ты собрался за любовь пить? Из меня, что ли? Так, заборчики для... Куча какая-то вообще, километр заборов нашли. Строительные всякие инструменты. Подставки под смородину. Мама как раз говорила сделать. Попробуем собрать. 2 стула. Тарелка. Тонна проводов еще каких-то. Шланги Ваня решил пока оставить. Посмотреть на них тоже. Вот этот бутыль, который нам остался еще с прошлого дома. То есть мы его купили с этой дачей. Лейки там. Вот это, по-моему, мешки тоже. Да, чистые мешки. Ну, это Ванечкина игрушка. Укрывной пленки это мы ребятам отдадим. Ну, а там в основном мусор. Бутылки я оставлю. Может быть, штучки 3-4 там на виноград мне нужно. 2 накрыть будет. Ну, может быть, еще парочку оставлю. А еще сегодня нам пришли грядки. Я заказала 2 грядки, чтобы клубнику убрать оттуда и сделать, организовать. Вот они пришли 2 грядки, но сегодня мы им не точно заниматься не будем. Надо им будет найти место в огороде. Вот, короче, сколько всего хранилось в подвале. Мы все это вынесли, прибрали, сейчас все переберем. Ваня починит кран. Да, Ванечка? Ой, не кран, а этот трубу, да, там соединение, короче, он починит. И решили сегодня вечером пожечь костер. Мясо сегодня жарить не будем. У нас там еще после вчерашней вечеринки мяса осталось намного, не надо. Там 2 куска у нас еще есть, нам хватит. Решили мангал не разводить. А костер будем жечь, может быть, частично что-то сжигать. Вот такие мы, красотки. Отдыхаем на даче. Супер отдых. Мы сейчас познакомились, сейчас расскажешь, познакомились с местным электриком. Свет. И мы увидели вот эту высоченную лестницу. Я говорю, Ваня, надо спросить, чья она. Выяснилось, что это лестница там Сергей, я с ним познакомилась. Пришел потом Андрей Базилио. Мам, он тебе привет передавал. Вот. Мы хотим почистить водосток, потому что у нас там уже не водосток, а кашпо. А лестницы нашей не хватает. Та лестница на 12 метров, здесь надо 7. Короче, эта лестница принадлежит садовому обществу. И позаписаться, короче, они ее привезут. И мы почистим водосток. Вот. Такие все милые, такие все, всем все помогают. Очень прикольно. Пожар на складе пиротехники в Кемерово. Ну вот, это мы сейчас... Не видно от нас отсюда, да? Нет, от нас вообще город не видно. Мы прибрались.
все, мусор и все, что там было в подвале, разобрали. Сейчас пошли гулять. Ванечка хочет проветриться, ну и я тоже прогуляться, почему нет. Хотя у меня сегодня подача тоже 7000 шагов уже. Туда-сюда, вверх-вниз, ну, прикольно. Время там 7 часов, наверное, уже время. Мы пошли гулять. Сейчас погуляем часок по поселку. И хотим вечером еще костер пожечь. Жарить ничего не будем. У нас там еще есть еда со вчерашнего нажаренная. Вот. Закатное солнце. Просто погуляем и вечером пожжем костер, где-то частично мусор сожжем, всякие деревяшки, бумажки, веточки еще тоже туда подкинем. И вообще будет все чудесно. Такой интересный, прикольный день. Годовщину нашего 13-летия совместной жизни. Закатное солнце. Это все фигни. Палата какая-то психушная. Пару пациентов, вип-палата. Ну, либо алка какая-то. Алка-палата. Там дикая белочка. Домик. Короче, в магазине не работает терминал, и либо типа только наличка, либо переводы. У тебя денег на переводы нету? У меня денег на переводы нету, а налички у нас тоже нету. А Ваня свой телефон не взял. Поэтому пошли во второй дальний магазин, почти до трассы. На самом деле очень душевно. Там все собираются, здороваются, что-то общаются, сидят, музыка играет. Как в деревне, блин. Такой у нас прикольный душевный поселок. Что у тебя там? Что у тебя там в макушке? Все нормально. Все нормально. Не вообще нормально. Я еще не завшивил. Короче, мы гуляем. Хотим спуститься по верхней центральной аллее до конца, посмотреть, что там происходит. Сейчас пока до родничка пошли, а там потом посмотрим. Это потрясающе. Мы зашли в магазин, а там мойва копченая. Мы, короче, ее взяли. Последнюю, причем там немножко было. Мы последнюю мойву взяли, сейчас идем и ее едим. Божечки, как это вкусно, как это прикольно. Когда вы последний раз гуляли? С мойвой, да. Ели мойву. Такая погода. И самое интересное, что мы вчера заметили, что нет мошкары. Ну, может быть, там костер, мангал. А сегодня вот сейчас гуляем. Тоже мошкары нет, комаров нет, никого нет. А мы на закатном солнце гуляем и едим мойву.